Сейчас мы с вами отправляемся в наш чудесный сад. Сад наших состояний. Сад, который мы сами взрастили. Сад, который мы взрастили внутри себя. Который нас радует. На который приятно смотреть. В котором приятно быть. В котором так приятно пахнет. В котором все такое растет красиво. Такое все вкусное. Такое все приятное. Такое все, что меня радует. Все, что меня бодрит. Все, что меня веселит. Все, что меня успокаивает. Я все это сделала своими руками. По-всякому было и так, и так. И трудиться пришлось, и отдыхать, и загорать, и не загорать, и пахать. Было по-всякому. Но теперь смотрите, какая красота. Без труда не выловишь рыбку из пруда. Сама садик я садила, сама вырастила. Мой садик – моя гордость. Да, мой садик – это вся я, вся моя любовь, вся моя внутренняя радость, счастье. Все то, что я храню, все самое лучшее во мне – это мой сад. Сад моих прекрасных состояний. Вот смотрите. Вот здесь? Вот эта красота. Вот здесь мое все. И вера. Она мне разная, да. То очень уверенная, то неуверенная, то маленькая, то большая, то средненькая, то всякая-всякая-всякая разная. А вот это моя надежда. Да, надежда тоже всякая разная мне бывала и бывает. А вот это радость. И радость у меня тоже. То большая, то маленькая, то такая, то сякая. То я ее всякую люблю. И любовь, вот, любовь. Любовь, ой, как много у меня любви. Посмотрите, сколько у меня любви. Любовь такая бывает и дружеская, и жертвенная. Да, и такая бывает любовь, и сякая бывает любовь. Тоже разная. Она мне всякая нравится. И человеческая, и божественная, и возвышенная, и мирская, и обычная, и необычная. Всякая разная любовь. И мудрость. Моя мудрость. Какая у меня мудрость. Вот она у меня выросла уже, да, подросла. Была маленькая совсем, а теперь больше и больше. Мой мир, растет во мне мой мир. Смотрите, какой у меня мир. Какой у меня мир. А вот это счастье. Счастье у меня. О, да, да. Счастье, вот оно то прячется, то не прячется, то открывается, то расцветает. Да, вот такое оно счастье. То мимолетное, то маленькое, то большое. Разное счастье, всякое разное. А вот это мой баланс. Вот это мое равновесие. Да. Вот это, да, пустое место, тут сорнячки были вчера, выпало все. Периодически, да, бывает. Возникает, но в основном какая красота. Все, что захочу, все здесь возвращу. Да, красота, красотища моя. Здесь мне хорошо, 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 хорошо. Ай, так хорошо здесь, в моем саду. Все, что захочу, здесь выращу, взращу, посажу. И буду радоваться, наслаждаться и удивляться. Как классно!